Не може вичуть у нього прийому, ні зло, там знаходяться поміщені. Почти за час не давайте. Книжки міняти ми... надо. І от, пожалуй, пожалуйста, шаліфу треба, пенсіонери. Багатого чоловіка немає. Воді пенсіонери на тисячу гривень можна газ заплатити. Вот как можно сказать все? Зайдите, пожалуйста, внутрь и посмотрите. И все карта. рады, не Нету, Здесь бедные люди стоят, пенсионеры, дети войны стоят, а все крутые отдыхают. А мы стоим здесь, в очередь, в обморок падаем. А он сидит с кондиционером кофе пьет. У него кофе тайм-аут. Тарифы никудышные. Что-то с них тоже рассмотреть надо. И прислушиваться к людям. Начальник в кабинете закрылся. Снимите, пожалуйста, зайдите, пожалуйста, туда в коридор и посмотрите. Еще одно расчет, что это один очередь, один человек расчет делает. Когда это будет?

Нам положено на наше количество абонентов два оператора. Один оператор сейчас находится на Ленина 26 в соцзащите. Сейчас она сдает документы, отвечает на вопросы соцзащиты, подписывает документы. И сейчас она приезжает сюда. Постоянно с утра приходит большое количество и пенсионеров. После обеда 3 часа. Здесь никого нет. Вот вы, например, платите там, ходите, платите в банках там. Ну, разные банки, ощаты, в каких люди только не платят. Смотрите, вы оплатили деньги. До нас эта квитанция еще не дошла. То есть мы еще эти деньги не видим. Вы говорите, поменяйте мне книжку. Она меняет, но у нее еще день, денег этих нет. И поэтому затруднение еще идет и СЕРОКС делается вот эти квитанции, чтобы людям не выписывать этот долг, понимаете? То есть банк еще нам деньги не перечислил, у людей идет как бы он по, нашим, по нашей базе данных задолженность. Для того, чтобы не было вот этой задолженности, она делает еще ксерокс вот этих вот квитанций, которые люди оплатили. 7 гривен 188 копеек для жителей города Южного стоит 1 кубометр, кубометр газа. Все, спасибо. Это со счетчиками, да? Это Там со счетчиками, счетчиками, да. Без счетчиков. Без счетчиков такая же цена на газ идет, как и, для, как и для счетчиков. На сегодняшний момент. Это наша власть. Если мы будем бояться молчать и ничего не говорить. Это будет наша вина. Поэтому скажите все, что вы думаете. 29 числа я подошла, заняла очередь. Когда пришла касса, она, во-первых, вовремя не открыла, на 10 минут опоздавшую открыла, до тех пор, пока не стали люди стучаться в двери. Потом она созволила открыть. И сразу же табличку. Технический перерыв с утра не, пораньше. Не технический перерыв. Ну, наверное, там были какие-то возникли. Да, заглючен компьютер. Но, но, мы же не можем тоже... Э, но это же неоднократно, тех... вы поймите, это неоднократно почему-то вот получается выходит со строя компьютер. Хорошо, я пришла 30 числа, неприемный день. А 30 числа-то рабочий был день, а почему 30-го не принимали? Я... Меня возмутило то, что были проблемы, много людей подошло, стареньких, стоят плохо одно окно только работает касса. Мы подошли к дежурным, чтобы подойти к начальнику. Работает. Чтобы подойти к начальнику, говорят, а начальника нету. Я взяла дверь, тру, начальника нет. Ну, нет приемные дни, пожалуйста. Но если такая ситуация возникла, почему не вышел начальник? Но когда пришло телевидение, дежурный подошел, а так некрасиво было, дня чуть слезы не выступили. Взял, тихонько открыл ключом дверь и вышел. Почему власть, народ прячется от народа. Почему власть прячется от народа? Почему власть не сочувствует народу? Пожалуйста, я бы хотела, чтобы вы сейчас пообещали, вы сейчас чтобы были там лавочки. Я, я стою да. в очереди. Мне 65 очереди. лет, стою в очереди. И уже здоровье ясно какое. Ну, я чтобы не... лавочки были, скажите просто сейчас. Чтобы в следующий раз люди пришли, чтобы мне не падали в обморок. Для того, чтобы там установить лавочки, это же не обязательно. Вы можете обратиться также, например, к депутату депутат может помочь вам в решении этого вопроса, не только прийти, например, здесь и может, мы совместно там с вашим депутатом как-то, я думаю, решим этот вопрос. У них это наболело. Понимаете, я здесь, они позвонили просто по человечески, когда у людей наболело, говорит, Андрей, помоги. Помоги, потому что мы ничего не можем сделать. Пришлось действительно приехать и попытаться с вами встретиться. Поэтому Почему? я хочу чтобы на будущее вот этого не, проход... не происходило. Я же вам еще раз объясняю. Примите во внимание и обратитесь в тот же горсовет с просьбой, то что вам надо сделать. Надо поставить лавочки. Не, надо обратитесь. Напишите депутатский напишите как бы депутатский Я... запрос. Мы да? увидели, мы увидели ту проблему, вы которая можете... есть. Вы можете написать депутатский запрос на имя там мэра города для того, чтобы для улучшения обслуживания населения города Южного просим вас посодействовать в решении данного вопроса. Я хотел бы узнать, и, и, и там очень много людей так, с таким же вопросом. За, пусть объяснят за апрель за использованный газ по, по какой цене. На апрель месяц, так как у вас Я частный дом. По смотрите, частный дом у вас, да. вам апрель месяц даются льготные кубы 200 кубов, которые оплачиваются по 360. То, что свыше, это, вы... за, апрель, за, апрель. это за, апрель. за апрель. Вот Кубом вы в мае. 25 кубов. У я, я Два... Два... вас за апрель 25 кубов. Значит, вы 25 кубов умножаете на 3,60 и получаете. Ну, Они за... за апрель месяц у вас, так как у вас, я же еще раз говорю, частный дом, и у вас э, вы используете э, газ для отопления у вас стоит котел, наверное, там, или да, конвектора, АГВ стоит. У вас даются 200 кубов, это с 1 октября по 30 апреля. Вам даются 200 кубов в месяц по цене 3,60. Все, что свыше, по 7,19.